кибернетика давайте обратимся к википедии кибернетика это наука об общих закономерностях управления распространения передачи преобразования информ. не совсем понятно правда начнем сначала кибернетика это прежде всего наука об управлении а чтобы эффективно управлять недостаточно быть просто экономистом нужно уметь хорошо анализировать прогнозировать программировать и владеть компьютерными технологиями Вместе мы будем изучать такие курсы, как эконометрика, моделирование экономики, менеджмент проектов, программирование и многое другое. Да, обучение на специальности экономическая кибернетика далеко не простое дело. Но вместе с веселыми друзьями и высококвалифицированными преподавателями вы пройдете этот путь с легкостью. В будущем выпускники этой специальности могут получить должность руководителя компании, менеджера по развитию бизнеса, финансового аналитика, экономиста-консультанта или разработчика программного обеспечения. Не упусти свой шанс познакомиться с хорошими людьми, приобрести ценные знания и опыт, а также сделать отличную карьеру в будущем. Помни, что быть кибернетиком значит быть успешным.